5 мифов в обслуживании вашего авто. Менять масло можно раз в год. Миф! Масло нужно менять раз в 7000, иначе двигатель может выйти из строя. Дорогие автожидкости всегда лучше. Нет. Миф! На самом деле, высокая цена не всегда гарантирует лучшее качество. Подкачивать колеса можно только при низком давлении. Миф! Проверяйте давление в шинах хотя бы раз в месяц, чтобы избежать неравномерного износа и повышенного расхода топлива. И если тормоза не скрипят, их не нужно проверять. Миф! Даже если тормоза не издают звуков, их износ можно не заметить, поэтому важно проверять тормоза раз в год.